Миллерово. Отправление в сторону Ростова.
972 километр. Донские степи. Вдалеке виднеется трасса М4. Вот там. ...976 километр. Расстояние измеряется от Москвы. Вот огромная ЛЭП проходит над железной дорогой. Скорее всего 110 киловольт это. Какая огромная наша страна. Это можно понять, только проехав ее всю на поезде. Самолет такого ощущения масштаба вам не даст. Поэтому, если есть возможность, покупайте билеты на фирменный поезд Россия 001-002 Москва-Владивосток. Берите с собой хорошую компанию. Таблетки для лечения печени сразу можно взять.
потому что ехать целую неделю в одну сторону, а потом еще неделю обратно. Моя давняя мечта еще с институтских времен была прокатиться по этому маршруту, но единомышленников найти не удалось. Может быть, вам удастся. Старая станица, остановочная платформа. Прошу за тряску картинки, но снимаю с рук без стабилизатора, поэтому как есть. За деревьями видна трасса М4, не знаю, сейчас будет просвет или нет. Поезд. Мы движемся на юг, в сторону Ростова. Поезд был на север, вот там трасса М4 проходит. Фуры едут. Очень интенсивное движение поездов. Летний график сейчас. Очень много людей со всей страны едут на Черное море и с моря возвращаются домой. Поэтому интенсивность очень высокая. «983 километр».
Какой-то, видимо, элеватор. Хранилище для зерна, я так думаю. Тарасовка, населенный пункт Ростовской области. Километр. Довольно быстро разогнались мы сейчас, я думаю, за 100 км в час скорость. Пасутся коровы.
Не успел посмотреть, какая была остановочная площадка. Если знаете, напишите в комментариях. Болотце небольшое. А за деревьями мчатся фуры и легковушки в сторону Ростова. Дядкина или Дядькина. Подстанция какая-то тяговая. Нет, не тяговая. Ру, скорее всего.
Такое желтое поле подсолнуха. Огромнейшее поле, оно до горизонта уходит. Заброшенные фермы какие-то, коровники видно были раньше. Все печально выглядит.
Старая водонапорная башня. Это новая вышка сотовой связи. Вот вдалеке видна еще одна водонапорная башня. Станция глубокая. Стоит электропоезд глубокая лихая. Абрикосы поспели уже. В этом году лето запоздало немножко. Вчера уезжал из Нижнего Новгорода. Это было 23 июля. Так мне пришлось одевать свитер легкий, джинсы и куртку, ветровку. Это плюс 18 градусов, был дождь сильный. Никогда бы не думал, что в июле я буду ходить в свитере где-то. А здесь огромное количество железобетонных шпал. Видимо, какой-то завод работает под их производством. Опять же элеватор, видимо, на горизонте. Разбиты практически все стекла. Непонятно, действующий он или заброшенный уже. Но таких элеваторов встречается очень много на пути следования. Некоторые люди у меня спрашивают, для чего ты снимаешь из окна поезда, кому это нужно. А может быть, кому-то интересно, кто-то увидит родные места, кто не может сейчас приехать в Ростовскую область, но хотелось бы повидать, как здесь сейчас все выглядит. Остановочная площадка 1018 километр была. Может быть, кому-то будет приятно увидеть родные края. Стоят цапли на болоте. А там также проходит трасса Дон М4. Мы движемся параллельно ей.
1020 километр. Дачные участки.
1027 километр. В вагоне едет много людей с детьми, поэтому за дверью купе слышны детские голоса и непонятные звуки. Детишек везут на море родители. Тысяча 32 километр. Тысяча 34 километр. Старая станица.
река, это Северский Донец была. Какой-то парк здесь даже расположен. Прибыли мы на станцию Каменская, или город Каменск. Здесь несколько лет назад, ну как несколько десятков лет назад было одно из самых крупных крушений поезда. Люди ждут, видимо, электричку. Вот как раз через минуту подошла электричка, лихая, глубокая. Все люди стали в нее садиться. Спасибо, что посмотрели. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Продолжение со станции Каменская. Далее можете посмотреть по ссылочке ниже. Спасибо.